Здравствуйте. Я сегодня буду все с листа читать, потому что я не помню наизусть. А то, что помню, я уже читала. Ну, ладно, неважно. Посвящение Салтину. Мы как белые кролики в этом черненьком мире. Ищем связь невесомую и любовь необъятную. Кто сказал, что у жизни все нарисовано, что разложено все, как колода в картах? Кто сказал, что дороги несут нас к тропинкам? Кто сказал, что выход не может стать входом? Кто-то лжет в этом мире явно невинно, а кто-то намеренно мутит воду. Только вот осознать не дано слово многим, тем, чье сердце заковано в вечные цепи, в основном только близким и призванным к Богу, к тем, кто рядом лежал с ним на вписке, тем, кому светит солнце не сверху, а снизу, тем, чья смерть в прошлой жизни явилась ошибкой, тем, кто с верой был, есть и будет, тем, кому быть даровано светом, тем, кто любит азартные игры, кто без страха летит к ней навстречу, кто не помнит поступки злые, ну а вспомнит, не держит свечку, кто от нужных отгонит нечисть и шар света забьет в злую лунку, кто приручит духов коварных и шестерку покроет семеркой, кто не встанет пред ним на колени, а на «ты» обратится и скажет, что в этом мире красиво, а что нужно тонко исправить, кто с руки распознает, где правда, а в игре крест и веру не бросит, кто не спутает сказку с явью и у Бога цветов не попросит, кто сквозь призму увидит верно, в ком царит интерес, а в ком лживость, кто намеренно шар покрутит и проверит двуликих на вшивость, а в конце игру не закончит и хвалиться не будет восьмеркой, кто ее в бесконечность продолжит, а когда нужно будет, вспомнит. Кто научится числами править, тот к мирам неизведанным близок, кто не будет с белым лукавить и в глазах не опустится низко, кто доверит себя и распустит все, что было связано с кровью, просто так в ночи не закурит, а закурит, когда будет больно, кто своим учтивым примером на себя треугольник повесит, но при этом войны не объявит, будет так же, как прежде, весело. Кто к столу повернется, как раньше, и без гнева и фальши скажет, нет конца игре и нет правых, разбивай и играем дальше. Спасибо. Так, ну пусть следующее будет вот это вот стихотворение. Куда уносят нас мечты, куда уносят мысли? Какой твой путь, какая жизнь и в чем есть скрытый смысл? Где правда потаенных дум, где ложь открытой песни? Куда идем, куда уйдем, решит за нас Всевышний. Судьбою примем на себя, оставим маски падших. С судьбою тихо говоря, избавим мир от фальши. Закроем рот, откроем дверь и улетим навеки. Прощай, земля, теперь я воин, устал быть человеком. Спасибо. Ну и Бог любит Троицу, третье стихотворение. Пусть будет «О, великий рандом». Очень-очень-очень-очень темное стихотворение, особенно тем, кто, ну, как бы верующий, но тут... Оно двойное, можно посмотреть с одной стороны, один человек поймет так, можно с другой стороны посмотреть, другой человек вообще по-другому поймет. Ну, слушаем. Говорят, у него глаза красные, как у демона, в руках бедные обнаженные девушки. На коленях пред ним читают молитвы угнетенные бренные грешники. Просят свободы, пощады и разума. Пару слов на дорогу нелегкую. Крест на шее, как груз, повязан толстой грязной веревкой.
Эти твари рождаются светлыми, но потом их возносят в крещеных. Постоянно требуют верности, преклоняться к двуликим иконам. Стоять вечность, терпеть песнопение, верить в чудо небесное явное. Но, увы, не приходит терпение, не рождается в нас покаяние. Все решили без слов и прелюдий. На дорогах кресты, могилы. Мы не верим, мы жалкие люди, у которых разрушена вера. Мы глухие, не слышим природы. Мы ослепли, не видим ответы на такие простые вопросы, где сейчас нужна всем молитва. Этот мир, он простая иллюзия, лишь смеяться умеет красиво. Мы давно в этом мире подохли от отравы людской, не крысиной, и от лживых своих обещаний. Пишем вечные в небо прологи. Мы не слышим, когда нас ругают и кого называют Богом. Спасибо за внимание.